Всем привет, меня зовут Аня, вы на канале Easy Digital, где я абсолютно бесплатно рассказываю про то, за что другие берут деньги. И сегодня у нас самый острый вопрос, который волнует всех. Как работают алгоритмы Instagram? Почему какие-то посты показываются, какие-то не показываются, какие-то набирают бешеные охваты, а у кого-то охваты по нулям? Что с этим всем делать? Как продвинуться в Instagram органически? Возможно ли это вообще в 2021 году? Поэтому погнали, присаживайтесь поудобнее. Я собрала огромное количество информации из первоисточника Instagram, из своего опыта, а также из интервью с бывшими сотрудниками Instagram. И поверьте, мне есть что вам рассказать. Но перед тем, как мы начнем, приглашаю вас подписаться на мой Instagram Аня Easy Digital, где я провожу прямые эфиры, отвечаю на вопросы подписчиков, рассказываю про таргет, Instagram, продвижение и не только. Подписывайтесь, ссылочка в описании. Ну что, в первую очередь, про что я хочу с вами поговорить, это про то, возможно ли в 2021 году вообще органически продвигаться в Instagram, как работают его алгоритмы и почему они работают именно так. Давайте с вами разбираться. Раньше было очень легко зайти в Instagram, поставить пару хэштегов, ваши посты показывались новой аудитории, новым подписчикам, аудитория ваша росла, Instagram рос, охваты росли, и все было в шоколаде. Раньше и лента у нас с вами показывалась по временному принципу, да, чей пост недавний, тот вам показывается. Как же это все работает сейчас? Сейчас алгоритм Инстаграма другой, он основывается на умной ленте и показывает вам порой даже не все посты тех блогеров, на которые вы подписаны, и уж тем более не соблюдает временной порядок их публикации. Почему так происходит? Дело в том, что контента в Инстаграме становится с каждым днем все больше и больше, а внимание пользователя все дороже. Самое дорогое, что есть для любой социальной сети, это внимание пользователей, то время, которое вы находитесь в социальной сети, то время, в течение которого соцсеть может показать вам рекламу и заработать на вас. Да, не забывайте о том, что любая соцсеть, Инстаграм в том числе, это бизнес, который хочет зарабатывать. В данном случае он зарабатывает на нашем времени, на нашем внимании пользователя. Так вот, как раз-таки те блогеры, которые умеют его удержать как можно дольше на площадке, те и получают высокие охваты. Давайте в этом сегодня разбираться, что же для этого нужно сделать. Ну и, конечно, как вы понимаете, если человек подписан на сотню блогеров, он не будет сидеть 2-3 часа в Инстаграме подряд, хотя, может, кто-то так и делает, конечно, и смотреть все посты каждого блогера, все их сторис, все их рилс, все их прямые эфиры. Конечно же, нет. Какие-то блогеры ему надоедают, какие-то ему уже разонравились, какие-то аудитории, какие-то интересы уже ему не соответствуют. И, конечно же, если бы Инстаграм нам оставил ту временную ленту, наверняка мы бы уходили из Инстаграма гораздо быстрее, чем сейчас. Сейчас же Инстаграм подсовывает нам именно тот контент, который, по его мнению, по мнению его алгоритмов, максимально вовлечет нас в соцсеть, максимально удлинит то время, которое мы проведем в телефоне в Инстаграм. А как он это понимает? Он понимает, что пользователь смотрел до этого, сколько секунд он это смотрел, что он лайкал, что он не лайкал, что он скрывал, что он сохранял. Более того, сейчас Инстаграм еще и отслеживает действия за пределами соцсети. Что вы искали в поисковике, что вам интересно, какие у вас вообще сейчас потребности есть в жизни. И, конечно же, старые способы уже не работают. Чтобы в этом сложном алгоритме завладевать вниманием вашего же вроде бы подписчика, нужно очень постараться. И, как говорят сами сотрудники Instagram, продвигаться в 2021 году, используя старые инструменты, посты, хэштеги, это просто глупо. Какие же инструменты нужно использовать для продвижения? Поговорим про инструменты. Не так давно в России наконец-то стал активен Reels. И вот это тот инструмент, который может привести вам органических подписчиков. Алгоритмы Reels, они отличаются от алгоритмов Stories, они отличаются от алгоритмов постов. Через Reels вы еще можете показаться той аудитории, которая с вами не знакома, основываясь как раз-таки на этих умных алгоритмах и интересах пользователей. Поэтому активно все призывают использовать Reels, и я в том числе. Тем более, что в недавнем сообщении один из владельцев Instagram заявил, что Instagram больше не будет соцсетью с картинками. Они предоставляют место видеоконтенту. То есть, если мы прочитаем между строк, то посты с картинками ранжироваться будут
хуже, чем посты с видео или же Reels, которые также можно добавить в пост или в сторис. Поэтому мой первый самый главный совет – используйте Reels. Хотите записать какое-то видео в пост и выложить? Запишите Reels и выложите в пост. Хотите написать длинный текст? Запишите его на аудио, чуть-чуть буквально отредактируйте и выложите в Reels. Хотите снять красивое видео с вашего отпуска в сторис, какой-то пейзаж? Снимите его на телефон, выложите в Reels и опубликуйте в сторис. Это очень-очень просто, но с помощью Reels еще можно получать органические охваты, которые раньше были через хэштеги, через рекомендованные, поэтому бегом все снимать Reels. Второе, что еще может помочь? Это коллаборации. И сам Инстаграм про это тоже говорит. Поэтому у нас с вами доступны прямые эфиры, в которые мы можем добавлять несколько людей. В каких-то странах доступны специальные конференц-комнаты, где можно до 4 человек собираться, выходить в эфир и что-то обсуждать. Тем самым аудитория каждого из 4 участников видит, что он сейчас в прямом эфире, присоединяется, и происходит вот этот вот обмен аудиторией. Так тоже возможен органичный рост. Снимайте прямые эфиры, снимайте IGTV, потому что за этим тоже будущее. Инстаграм сейчас еще более того задумался о том, что пора бы поощрять как-то креаторов, то есть тех блогеров, которые делают контент, но аналогично, наверное, YouTube. YouTube изначально задумывался как площадка, которая для креаторов, и он их поощряет очень хорошо, там есть отчисления с рекламой и так далее. Инстаграм сейчас идет в этом направлении, поэтому IGTV тоже могут для вас привести органический трафик. Тем более, что на них точно делается упор, так как идет работа над их монетизацией. Мы с вами обсудили сейчас инструменты, да, это, скажем так, та оболочка контента, который вы должны производить. И теперь поговорим про то, что действительно важно для продвижения в Инстаграм. Это контент. Безусловно. Здесь есть 2 важных фактора, которые я хочу осветить. Первый фактор – это качество самого контента. Безусловно, он должен быть вовлекающий, он должен провоцировать аудиторию на взаимодействие, на лайк, на сохранение, на скрин вашего сторис, это тоже засчитывается за взаимодействие, на комментарий, на репост. Репосты очень большой вес имеют для алгоритмов Инстаграм. Поэтому сейчас вести свою страничку Инстаграм или страничку своего бизнеса – это реально работа. Работа анализировать контент, работа с аудиторией, работа с публикацией контента, вовлекающего, с которым пользователи будут взаимодействовать. Это огромный труд, который отжирает много времени. Поэтому не надо думать, что все блогеры лежат на диване и ничего не делают. Поверьте мне, они работают практически такой же 8-часовой рабочий день, а то и дольше. Ну и второй фактор, про который мне хочется тоже сказать, он связан с временем. Время, которое проводит пользователь на площадке, взаимодействия с вашим контентом. Его нужно увеличивать. Соответственно, мы из этого можем сделать какие выводы? Что длинный пост лучше короткого, что видео в посте лучше, чем одна картинка, что карусель в посте лучше, чем одна картинка, что видео с субтитрами лучше, чем просто видео, потому что его смотрят дольше. Не все просматривают Инстаграм со звуком, и если они видят видео, они могут его просто пропустить. Но если видео есть субтитры, они его все равно смотрят, читая по этим субтитрам. Поэтому, когда вы создаете какой-то контент развлекательный или полезный, вы всегда должны помнить об одной задаче. Вам нужно удержать внимание пользователя максимально долго на площадке, при этом вызвать у него естественное желание поделиться, сохранить, лайкнуть, откомментировать, но без какого-либо агрессивного призыва. Это пессимизация будет ваших охватов, про это мы поговорим еще в конце, чего делать нельзя, чтобы ваши охваты не упали. Мы с вами поговорили про инструменты, мы с вами поговорили про содержание этих инструментов, что еще важно для алгоритма Instagram, чтобы расти в 2021 году. Третий такой фактор, который я хочу выделить, это взаимодействие вас и вашей аудитории. Многим кажется, что важно взаимодействие только в одну сторону. Если блогера лайкают, если блогера комментируют, то будут его видеть часто в ленте. На самом деле Инстаграм уже давно не дурак, и он анализирует вашу обратную связь. Именно поэтому очень важно отвечать на сообщения, хотя бы лайкать эти сообщения, то есть показывать Инстаграму, что вы тоже в обратную со своей аудиторией коммуницируете. Вы тоже в ней заинтересованы, что это качественное и долгое сотрудничество.
Например, если на одном посте с помощью какого-нибудь лайктайма вы наберете 1000 лайков от людей, поверьте, вы не будете показываться в Инстаграм всей этой 1000. Вы будете показываться стабильно в Инстаграм тем, кто на протяжении долгого времени регулярно лайкает ваши посты. Пусть это будет 50 человек. Они лайкают, они комментируют, они сохраняют, они отвечают в сторис, и вы им отвечаете. Вы ходите, лайкаете их посты, вы отвечаете им в сторис на их реакции. Вот эти 50 человек будут стабильнее всего видеть ваш контент. Еще раз повторюсь, Инстаграм за качество, а качество – это игра в долгую. Ну и четвертый фактор, который я хочу тоже выделить отдельно, это время публикации контента. Существует очень много разных мнений. Кто-то говорит, публикуйте прайм-тайм, кто-то говорит, публикуйте с утра, кто-то говорит, публикуйте с вечера. Ребят, все гораздо проще. У нас у каждого с вами в Инстаграм есть статистика, то, во сколько наша аудитория, конкретно наша, сидит в Инстаграм. Значит, именно в это время должны выходить ваши посты, ваши Reels, ваши прямые эфиры, чтобы максимальное количество человек из ваших подписчиков находились на площадке. Забудьте вы про все шаблонные советы, зайдите сейчас в статистику вашего аккаунта и посмотрите, во сколько вам нужно реально публиковать контент. А теперь поговорим с вами о том, чего делать нельзя ни в коем случае. В первую очередь, нельзя публиковать по 10 постов в день, по 20 рилс в день. Еще раз повторюсь, алгоритмы Instagram сейчас показывают только релевантный контент своей аудитории. Внимание аудитории ограничено, поэтому даже если человек самый ярый ваш фанат, вы с ним переписываетесь, лайкаете друг друга, все это делаете, он не будет видеть каждый ваш пост. Это уже приравнивается к спаму. Вы можете надоесть своей аудитории, плюс вы хотите слишком много внимания своей аудитории завладеть, и какие-то ваши посты, какие-то ваши рилс, естественно, не будут набирать охваты. Поэтому постарайтесь лучше создать один качественный видеоролик, опубликовать его раз в 2-3 дня, чем заваливать бессмысленными постами свою ленту и своих подписчиков. Что нельзя делать в Инстаграм? Нельзя использовать гивы, нельзя использовать накрутки, нельзя использовать лайктаймы. Почему? Если вы сейчас еще раз посмотрите все, что я вам сказала, вы увидите, что направление Инстаграм на качественное, долгое взаимодействие блогера и аудитории. Поэтому один лайк ничего вам не сделает. Один бот вообще только уронит вашу статистику. Вы же сами понимаете, что если у вас сейчас 100 подписчиков в аккаунте и 50% из них смотрят ваши посты, то когда их станет 1000, благодаря ботам, смотреть посты и сторис станет те же 50 человек. А то и меньше, потому что Инстаграм оценивает вовлеченность аудитории профиля в процентном соотношении. Подумайте внимательно, какой процент вовлеченность аудитории от 100 подписчиков, если 50 из них лайкают ваши посты каждый день. А какой процент вовлеченной аудитории от 1000 подписчиков с ботами, если лайкают все те же 50 человек? Конечно, он становится в разы меньше, этот процент вовлеченности. Инстаграм решает, что ваш профиль не интересен и не надо его вообще никому показывать. Поэтому забудьте про накрутку ботов. Сейчас идет игра не на огромное количество подписчиков, а на качественную небольшую аудиторию, внимание которой вы все сможете удерживать. За что еще может пессимизировать Инстаграм и обрезать ваши охваты? На самом деле это все коррелирует с правилами рекламной деятельности Facebook. Можете вбить в Гугле, зайти почитать, или я оставлю здесь ссылочку в описании. Агрессивные посты, насилие, какое-то курение, алкоголь, косметология с результатами до-после. Это тоже ущемление прав людей. Инстаграм такое не пропускает на рекламу и, соответственно, пессимизирует в органической выдаче. Призывы к лайкам, призывы к комментариям, видео с водяными знаками ТикТока. Инстаграм не дурак, он все это давно умеет различать и просто пессимизирует показы таких роликов. Поэтому, пожалуйста, когда вы хотите снять один и тот же контент в Инстаграм и в ТикТок, снимите вы просто его отдельно на телефон, смонтируйте на телефоне и чистый видеофайл загрузите в Инстаграм и загрузите в ТикТок, чтобы нигде не было никаких водяных знаков. Ну и, конечно, если вы регулярно нарушаете правила, ваши посты блочатся, на вас жалуются, это тоже ведет к пессимизации ваших охватов. Конечно, помимо
органики, про которую мы сейчас с вами говорили. Существуют и платные способы продвижения, например, таргетированная реклама. И для тех, кто хочет не только органического роста Инстаграм, а готов вкладываться и получать результат, получать прибыли своего Инстаграма, также подойдет и этот способ. Более подробно о нем я рассказываю на своем курсе Easy Target. Ссылочка будет в описании. Переходите, смотрите, знакомьтесь. Ну и давайте же подведем выводы, что важно, что актуально в Инстаграм в 2021 году, чтобы вырасти органически. На чем основываются его алгоритмы? Первое. Контент – король. Уделяйте огромное внимание контенту. Вы знаете теперь, на какие аспекты уделять внимание и как сделать его интересным. Второе. Количество подписчиков уже не играет роли. Играет роль качество этой аудитории, то, как она взаимодействует с вами и как вы взаимодействуете с ней в ответ. Ну и третье, сейчас идет тенденция на игру в долгую. Работайте с вашей аудиторией, работайте со сторителлингом, работайте с контентом, вовлекайте свою аудиторию, чтобы она регулярно оставалась с вами. Только так сейчас можно органически вырасти в Инстаграм в 2021 году. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Пишите свои мысли в комментариях. Если из записанных мной ситуаций или историй вы узнали себя, пишите, пожалуйста, свою историю в комментариях. Мне будет очень интересно почитать. Например, если вы выросли органически через Reels, или у вас падают охваты, когда вы публикуете какие-то, оказывается, запрещенные тематики, тоже поделитесь, пожалуйста, своим опытом в комментариях. Ну а я жду вас в Инстаграм, а также на своем YouTube-канале. До встречи в новых видео. Не забудьте подписаться и поставить лайк. Всем пока!